означает что здесь в эфире стартап шоу будет осуществляться невероятное количество нереальных вещей а именно гаджет для собачьих селфи самый сильный пес интернета и послушаем мы сегодня монатика І для початку зі старту якраз той гаш який дозволяє собакам вести аккаунт у Фейсбуці і при цьому ще робити свої селфі. Отже, все це у вигляді жилетки, у яку вбудована камера. Так, ну а також акселерометр, який знаходиться просто на хвості. Тобто, коли собака вас бачить і кидається вам для того, щоб вас покусати, жартую, для того, щоб вас ну, погратися з вами, починає рухатися її хвіст. І, звичайно, одразу працює акселератор, і починається фотографування селфі. Таким чином, одразу эти селфи потрапляють на Facebook старинку, и вы можете побачитывать, кулы, ваш пес счастливый, кулы. Его единственное, то есть так осяяешь счастье, и вино фотографирует для своего аккаунта наипреемнейшее выйти из своего жития. О, как это мило. Ну, после этой новости, конечно же, хотелось бы вспомнить о том, что есть некие собаки знаменитости. А, есть ли у них подобные акселерометры и вообще жилеты для селфи, я не знаю. Тем не менее, у них есть другие очень красивые костюмы. А я сейчас говорю об одном псе, который известен на весь мир. Его аккаунты просто собирают миллионы подписчиков. А хозяева неплохо так сделали стартап на таксеныше по имени Круза. Итак, образах: Значит, Микки Мауса, Шерлока Холмса, хоккеиста с клюшкой, полисмена со своим авто, шеф-поворот, даже капитана настоящего своего корабля и вампир и еще и обезьяна с коробкой бананов. В общем, Круза настоящая звезда. Естественно, как у настоящего артиста у него тоже должно быть общение с СМИ. Конечно же, множество раз он давал интервью, как на радио, так и на телевидении. Ну и, понятное дело, после звездной, так сказать, жизни нужно подвести итог и, по сути, рассказать людям о своей не популярности муары. в автобиографическом романе. Нет-нет-нет, это не роман. Это, это настоящий шедевр, который, кстати, признан по версии Нью-Йорк Таймс бестселлером. Вот так. Угу. Раскупается книга быстро-быстро. Написана ли она лап, Круза, я не знаю, чесно говоря, не смотріла. Але смотрела. ми з того відсотки впевнені, що ця такса збирає лайки. Ну, да, лайків много-много. звучало. Такса збирає лайки. Ну, от така, друзі, собача життя, розумієте? Мрієш показати свій стартап в ефірі? Пиши на пошту, яку вже бачиш на екрані. І, можливо, саме твоя компанія потрапить до стартап-шоу з Нескафетри в одному на М1. Мечтать не вредно, вредно не мечтать и не смотреть стартап-шоу. Между прочим, завтра в среду уже в 4 часа мы будем вместе с тобой мечтать о прекрасном будущем. Ну а Але сейчас зараз мы с вам выходные. <как> Зустречаемо Всегда куда-то спешим, не сердца машины А мой рабочий день пошел поти, Ну а в общем все равно, мне хватит мысли одной Сегодня наш выходной, и я бы потерял контроль с вами Контроль мой на ноль. И ждать не стоит а кажется, мечту узнал, узнал

хочется продолжать еще коль. -а -а. Наконец-то эфир на М1 Live. Ура! Стартап-шоу специально для вас, дамы и господа. Сей. Сперва явился день, когда проснулся грунт. Потом возникла ночь, когда глазами не замкнул. Вот наше время, грусть таска, да сколько прочь. Да, это наши засияли день и ночь. Te espero,